ефірі «Громадське Житомира для вас в прямому ефірі працює Яна Черпицька. Сьогодні, як завжди, обговорюємо важливі теми для Житомира та всієї України. Підіймаємо питання сьогодні сміттєзвалища, яке функціонує в Житомирі, яке є найбільше в Україні і одне з найбільших в Європі. Його проблеми, які вже багато років існують в Житомирі, будемо обговорювати з начальником управління житлового господарства Житомирської міської ради Сергієм Кондратюком, який зараз в нашій студії. Пане Сергій, дякую, що знайшли час, що завітали до нас. Одразу до вас е, таке запитання з приводу е, сміттєзвалища, яке функціонує в Житомирі е, з 1957 року, наскільки мені добре вічер, все правильно говоріть. 10... Тобто е, 54 роки вже функціонує, а але я маю інформацію про те, що взагалі оптимальні умови експлуатації сміттєзвалища лише 25 років. Тобто в два рази вже перевищили е, свій ресурс, вичерпало. Чи можна його ще використовувати? действительно, наше еще, но ну, мы называем его полигон, uh -huh. наш полигон против с 1957 года, но я вам должен сказать, что в те часы он не был выполнен по какому-то определенному проекту, и то, те размеры его и, скажем, протяженность площади его 21 гектар на сегодняшний момент позволяет говорить о том, что он сегодня у нас не перезавантаженный. Несмотря на это, действительно необходимо сегодня искать те методы работы для того, чтобы этот полигон работал в нормальном режиме и обеспечивал то количество сметя, которое сегодня возится в месте Житомире, таким образом, чтобы этот полигон мог мало того, что обеспечить все потребы места Житомира, а и в том числе, скажем, давать возможность инвесторам або коммунальной властности места, скажем, использовать его для перерубки, для Вироботки біогазу і целей, які дозволяли би сьогодні комфортно жить в рядом жити в цьому місті. Наскільки потрібно його зменшити? Тобто, чи я так розумію, що просто з кожним роком все він збільшується, збільшується, збільшується. Ну, треба ж якось чи спалювати сміття, чи що з ним потрібно робити взагалі? Ну, ми повинні розуміти, що що в світі, в Європі, скажемо так, сьогодні дійсно мусорожкательні заводи. по останним часам ведущие страны мира пошли путем переробных заводов пошли. Uh -huh. И сегодня, скажем, говорить о том, что именно заниматься мусоросжигательным заводом, ну, для этого надо подвести, я думаю, что более научную подоплеку под этот вопрос. Сегодня стоимость этих заводов, она, ну, дуже высокая сколько бы такого, что в же бы в него Вы помните правильно, скажем, сами, сами мусорожигатели, мусороперерабатывающие заводы, они в зависимости стоят в зависимости от той нагрузки, которую они будут на себя принимать. Но если я назову цифры 25-35 миллионов евро, ну, вы сами понимаете, для города Житомира, для бюджета места Житомира это неподъемные цифры. Тем более, чем в нынешней ситуации. Конечно, да. Поэтому поиск инвестора он длится уже не первый год и наверное, уже наверное, десятилетия в городе Житомире. Будем надеяться, что тот инвестор, который в будущем придет к нам, все-таки позволит нам именно не то, чтобы а хотя бы не увеличить тот объем полигона, который сегодня мы имеем. Может ли инвесторы бояться от тех коррупционных схем, какие доали в Украине? У нас все и вон они до нас все ж таки завернутся, так, допоможут нам. Я не думаю, что здесь вопрос каких-то коррупционных схем. И я, честно говоря, сам при мне этот вопрос не рассматривался. Я сомневаюсь, что он когда-то будет рассматриваться. Здесь вопрос в том, что, только в том, что, что Кировный стомист всегда, я думаю, что во все часы, большей части рассматривал именно вопрос достойного инвестора. Угу. Потому что, когда мы раньше подходили к этому вопросу, то те инвесторы, которые заходили, они, в принципе, ставили два главных условия. Первое – необходимое количество побутовых отходов, которые будут завезены, на этот завод. И второе стоимость гарантированная, стоимость перерабатываемых отходов. Так назывались цифры от 8 до 12 евро за тонну. Но я скажу, что это неподъемная цена сегодня скажем так, самая, не то, что для Житомира, я думаю, что в целом и для Украины. Uh -huh. Ну, але в нас в Житомирі найбільше, так як я зазначила, найбільший в Євро... В найбільший в Україні та один із найбільших в Європі. На Житомирі так багато смітить. Нічого подобного, скажем. Ви прекрасно розумієте, що саме сьогодні нормативне кількість... Количество... скажем так, выкидываем мусор на обыкновенном житомерианине, среднее 1,75 метра кубических. Что в год, если перевести, ну это примерно порядка 400-425 килограмм на одного житомирянина. Но чтобы вы понимали, в Америке такая-то цифра 2 килограмма на человека, то есть mm -hmm. примерно 700 килограмм. В Европе цифра примерно одинаковые, как и у нас. Поэтому саме вже мерені ні більше всіх mm -hmm. так, так, так само, як всі, так про полігон можливо з часом з'явиться про видобуток газу. Також ви зазначили, що робиться в цьому напрямку. Зак у нас заключений самодоговор співпраці з фірмою «ЛНК». Эта uh -huh. компания как раз занимается выработкой биогаза на, на, на полигоне. Она сегодня проводит монтажные работы, заканчивает уже монтажные работы. То информация, которой я владею, то монтажные работы будут закончены в марте месяце, проведены пусконалочные работы. Я надеюсь, что это установки заработают на, на биогазе и будет вырабатываться порядка 1 мегаватт электрической энергии, что будет впервые для Житомира. Угу. Тобто запрацює все ж таки, восени було підписано, вже має запрацювати. Б будемо надіятися, я на це надіюсь. Е -е -е що це дасть Житомиру ще, крім електроенергії? Ну, вопрос дегазации позволяет, скажем, уплотнить наши слои полигона. Ну, по, по тем практическим информации, которую мы владеем, в таких случаях обычно самоуплотнение составляет по высоте порядка 2,5-3 метров. Угу. Что, что уже хорошо. Ага, то есть еще будет уменьшаться количество... плотность? Да, плотность будет уменьшаться. И, кроме всего прочего, даст возможность нам уменьшить риск, по, по, ну, скажем, заграемости полигона. Угу. Эм, так, с приводу... Эм... Того про тарифи проговоримо трошки, які зараз існують для вивозу сміття. Яка це сума для для, для квартири? Ну для квартири сьогодні составляється 4 до 5 гривень. Планируется поднять, ну, до, планируется до 6 гривен. Это, это с человека. 4-5 гривен это, человека. у человека. У нас 4 перевозчика, каждый выходил на рынок, э, скажем так, надав, надав ту информацию, которая, по которой он, вывозя мусор, должен посчитать свою себестоимость. Вот та цена, которая выставляется сегодня, 4-5 гривен. Планируется сегодня порядка 6 гривен с человека. Если мы переводим на это самое непосредственно на кубический метр, то если раньше было порядка 23-27 гривен за метр кубический это для населения, то сегодня будет составлять 35-40 гривен на человека, будет составлять такая стоимость. Но опять же, не все тарифы сегодня еще погоджены, тарифы еще в проверке, тарифы проверки. Но с другой стороны, вы прекрасно видите: те тарифы, которые даже сегодня, скажем, уже подавались на погоджение, в них закладывалась, допустим, цена топлива. 14 15 гривень за літр. Сьогодні ми бачимо вже 27-28 гривень за літр. Тобто наші перевозчики фізично-напросто не за ростом цен, які сьогодні відбувають в Україні. Ну, Тому що долар збільшується з кожних хвилин. Mm -hmm. Але все ж таки раніше сума вивозу сміття входила до комунальної квартплати. Да. Тепер вона окремо. Чому? Понимаете, здесь просто было очень много жалоб по имени населения, там, где, допустим, представьте себе, что в трехкомнатной квартире проживает один, максимум два человека, а насчитывалось по, по, по методике с квадратного метра. Это было просто много, много было громадян, и поэтому пошли именно таким путем, что сегодня, в принципе, законодательством не, не возбраняется. Угу. Э, то есть э, можно ждать на небольшой, да, ну, но с На небольшой, да, но просто Но она будет небольшой, вы ну, буквально там, может быть, полгривны. А від чого залежить та сума, яка зараз є. Від чого вона? Чому така? За що ми платимо взагалі? Ну, По-перше, установка, установка контейнерів. Сьогодні вчорашній день контейнерів стоїть 5 тисяч гривень. Один контейнер. Один контейнер да, в І що ви ламаєте контейнера для сміття, Знаете, що для міста це дуже дорого. Дуже дорого да. У нас в Скажем так, полторы тысячи контейнеров. Не все они, собственность коммунальной властности. Некоторые контейнеры именно инвесторы заходили со своими контейнерами. Но полторы тысячи контейнеров, которые сегодня на 3, 373 сметевых майданчиках именно расположены. И именно с них потом уже мусор уже перебазируется, утилизируется в наш миски полигон, о котором мы говорили раньше. А как с приводом тех территорий, там, где большесть приватные будинки, там, Мальованка, Максютова улица? Да, это наша головная боль, боль именно міського бюджета, потому что, скажем, вот 16 тех стихийных смитизвалоч, которых мы имеем сегодня, и которые обслуживают коммунальное предприятие КТП 0628, это в основном не расположены как раз у частного сектора. Что самое обидное, что, скажем так... Жители частного сектора воспринимают это как должное и не идут, скажем, навстречу, как его мисту, откровенно говоря, в том плане, чтобы заключить договора напрямую с перевозчиками, и чтобы позволяло, скажем, установить им отдельные майданчики, отдельные контейнера, которые могли бы спокойно вывозиться и не замусоривать город. Сегодня этих 16 смяти... стихийных сметизвалыч приводит к тому, что по графику КТП-0628 постоянно занимается вывозом этого мусора. Но и самое, самое интересное, и самое удивительное то, что житомиряне, мне кажется, вообще не понимают, что они делают. Буквально объезд на этой неделе показал то, что на улице Радоновой, одной из стихийных Смитизвалович, привело к тому, что, само, что выкидывается мусор не только по бытовым отходов, а выбрасывается, выбрасывается строительный мусор, выбрасывается асфальт, выбрасывается это ну, просто недопустимо. Тем более, что наш полигон такой, как будивельный мусор, строительный мусор и, скажем, мусор именно такой, как бывший асфальт, ну, он принимает просто-просто бесплатно на полигон. Вот это mm -hmm. очень удивительно, поэтому давно уже пора нам понять, что это, мы работаем только в их интересах и только для нормального, комфортного життя житомирян. Угу. Ну, вообще, наше место, снег растанул, и таке забрудненное, потому что, ну, сами житомиряне сметят, а потом сами жалеются на то, что очень брудное место. Ну, я, я скажу, что, что за последнюю неделю, я думаю, что как раз после снега, как раз коммунальные службы немножко, не немножко, а максимально набросились ну, именно на это самое, на уборку территории, И вот, если вы можете увидеть, ну, потому что я, скажем... Ежедневно про, про, объезжаю территории определенной ЖЭКи, определенной территории и вижу, насколько чище стало наше место, оно еще будет чище. А к житомирянам хотелось бы, хотелось бы, конечно, сказать, что ну, давайте как-то уже будем думать о том, что мы делаем, в конце концов, мы знаем, что есть, такая, есть такое понятие, как экологичность ведомость. Uh -huh. ну, давайте начнем. Если мы говорим о кратковременной, сегодня о кратковременном понятии, давайте начнем что делать друг другу уже за уважение и воспринимать их спокойно. Ну, смотрите, обратите внимание, ну, что на житомиряне они делаются? Сегодня выкурил сигарету, бросил бычок. Ну какой дворник будет скажем так, опускаться и подниматься за каждым бычком? Это просто нереально, просто ненормально. Выкурил, выкурил сигарету, бросил. Выкурил сигарету, смял пачку опять, бросил. Ну это просто, ну просто ненормально. Если мы говорим о долговременном, скажем так в пункте нашей программы, то, конечно, нужно заниматься уже учебой. Учебой не просто населения, а учебой в детских садах, в школах, в высших профессиональных технических училищах. То есть учить надо всех и вся. Если вы обратите внимание, я думаю, что с тобой коллега, скажем так, мы расскажем, наверное, больше, чем я, но большую часть времени именно и большую часть количества денег ведущие страны мира потратили как раз на обучение населения в этом вопросе. Поэтому будем надеяться, что тамиряне услышат мои слова – и, mm -hmm. наверное, все-таки будут думать о том, чтобы как можно меньше мусорить. Мы идем в Европу. Ну, я, мы все надеемся, что мы идем в Европу, но при этом, сама, но при этом мы выкрыли сигарету, бросили, съели конфету, смяли, смяли конфету, бросили, не донесли до урны, бросили опять на землю. Ну, ми ну, ж я житомиряне. бачила, у нас по місту з'явилися такі білборди. Шлях до сміця, шлях до урни лежить через Честь, свідомість, Через тобто... свідомість це тобто... совершенно правильно, скажімо. Я сподіваюся, що само стоє не тільки білборди бік а й наші білборди будуть, і інші будуть інформаційні знаки, які будуть дозволяти Житомиру не приобщатися к цивілізованого образу життя. На ви не знаєте досвід європейців, так ну я думаю, що в них не одразу ж так стало чисто. Все ж таки, які є такі приклади, які ми можемо почерпнути для себе. Ну, наверное, самый главный приклад, который можно почему-то, это все-таки раздельный, раздельный все -таки сбор мусора. Это же самый главный принцип. Если вспомните, еще три года назад, в принципе, у нас на майданчиках не было ни одной урны по раздельному, раздельному сбору мусора. Сегодня уже у нас стоят 344 контейнера, которые собирают, ну, скажем так, еще не полный спектр именно мусора, но все таки такие, как стекло, как полиэтилен. Как, как бумагу уже собирается уже, то есть это вот это вот, скажем, этот спектр именно этих речевых скажем, уже не доходит до полигона, что хорошо. Он сразу сразу прессуется и отправляется уже на переробные заводы уже, что очень хорошо уже. Так то есть у нас есть, все-таки, пероводческие. У, у нас, ну, скажем, у нас имеется в виду не, не такого характера пероводческие заводы, понимаете, скажем, на жаль. Вот, допустим, в Житомире, ну, есть переробная станция именно, на, скажем, на, в колонии есть. Uh -huh. В Житомире больше ничего этого нет, скажем. Там Харьковская фирма установила, и она занимается этим вопросом. Но опять же вопрос, если мы говорим о сортировке, то у нас пока он на уровне элементарном, пока, жаль, в Житомире это только элементарный уровень сортировки. До речи, вот э, так, контейнеры разные. Ну, а куда потрапляються? ну, там, пляшки, например, так что... Э, Они прессуются, прессуются. Говорю, сам, вот, допустим, сам, как работает наше КТП сегодня, коммунальное предприятие. Оно, значит, сам, элементарно собирает эти вот, эти вот полиэтиленовые бутылки, прессует их, и за, по заключенным договорам с разными организациями, то есть, она просто-напросто уже их продает. Для, а, для, для, для будущей пиробки, да. Своего, своей сортировочной линии у нас нету. и своего пиробочного завода, допустим, пиробного завода у нас в Житомире, нажали, вот, именно, который бы относился бы к коммунальной собственности, нажали, нет. Ну, вы понимаете, скажем, в той же, самой, в той же Европе, скажем, там, этот, утилизация бытовых отходов является серьезным, бизнес, серьезным бизнесом. И в Европе даже создана специальная отрасль, как управление отходами. У нас такой отрасли нет, у нас все это пока на, на плечах муниципальных служб. Угу, я зрозуміла. Так розкажіть мені ще, будь ласка, про э, інші міста в Україні. Така ж ситуація, чи все ж таки є з кого брати приклад? Ну я, я думаю, що скажімо так, мені не довелося побувати в містах лучше, хотілося б побувати і прийняти той опит, який є. Єдине, що, що в тарифному плані скажімо, ми не на самому високому місці. є много і більше і 9 гривень. За, за метр кубический, не за метр кубический, за человека также начисляется. И 12 гривен есть, поэтому не на самом плохом уровне. В плане сортировочных линий, если заводов практически нету на Украине, то сортировочные линии во многих местах уже есть. И поэтому сам этот, тот путь, элементарный путь к, сортировочной линии нам надо еще пройти. Как идет работа с стихийными сметезвалищами? Как, как, их уничтожают? Их место дислокации переносят? На, на жаль, их уничтожить невозможно, но, скажем так, коммунальные предприятия, скажем, постоянно ими занимаются. Иногда приходится привлекать дополнительные службы других коммунальных организаций, которые, которые помогают там, с этими стихийными звалищами именно скажем, працювати в том направлении, чтобы они не были постоянными, а там, где они возникают, делать все, чтобы они не были постоянными. И ведь тех 16 точек, которых я назвал, я надеюсь, что они у нас, ну, как минимум, не сбильшатся. Ну, а що треба робити, щоб, ви, щоб їх взагалі не було? Ну, те, що е, самі люди повинні припинити і туди викидати ну, сміття, це одне, але все ж таки можливо їх зовсім прибрати і тоді вже ну, не будуть. Зносити. Так ні, такі попитки були, сам, вони нічого не привели. Ну, сьогодні журналісти є несколько путів. Ну, Перший путь, конечно, вилавлювати і штрафувати їх, що сьогодні дозволяє раз. До речі, який штраф? Я не скажу, какой штраф. То есть, скажем так, Не так... было у нас Нет, не, после... штрафуют. У нас есть инспекция с благоустройства, которая занимается непосредственно этими вопросами, она действительно накладывает штрафы. Угу. Но ну, я просто я не знаю точную цифру, я вам не скажу. Да. А, а, все остальное, я говорю, только через ведомость людей. Только через нее. Все ж таки все залежить від людей. Сегодня ну, оно все залежить, залежить залежит людей. Также також ще з приводу підвищення тарифів. не будет це приводом для того, що люди будут відмовлятися від послуг? Понимаете, скажем? Если мы хотим жить в цивилизованной стране, если мы хотим жить в комфортном городе, то я думаю, что 4-5 гривен с человека за вывоз мусора – это не та цена, которая, о которой можно сегодня говорить и отказываться от, от этой услуги. Я думаю, что это, самое, это наше сегодня самое не просто комфортные условия, это еще и безопасность, экологическая безопасность житомирян в городе Житомир. Экологичная, экологичная безопасность, прощай, прощай до ну, давайте представим себе, что, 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 что жители будут отказываться от вывоза мусора. Кто будет заниматься мусором? За какие кошты будут проводиться вывезение мусора? Ну, это, же, это, это просто экологическая катастрофа. Угу. А З приводу екологічної катастрофи. Повернемося до е, полігону, так званого, як про що ми йшлимо, в 2012 році е, там був прямо скандал, тому що наша знімальна група також там була. Е, з приводу того, що люди бастували і не пускали машини на вивіз сміття, тому що їм сморід, особливо влітку, це величезний сморід, який там і в квартирах, і в будинках, і ну там жити просто нереально. Я вам скажу, что полигон действительно сам ⁇ это не то экологически чистое место, о котором можно говорить как о, как о экологическом месте. Но значит, что делать с коммунальными службами? Допустим, в прошлом году э, наше коммунальное предприятие Зеленбуд uh ⁇ -huh. уже по периметру э, высадила часть зеленых насаждений. Полигон обнесен железобетонным забором. И планируется еще поставить такие градительные металлические сетки, которые позволяли бы вот ветреную погоду, вот именно тот пакет, и вот эту бумагу, которая реально может разлететься, чтобы она не выносила за территорию, за территорию полигона и той зеленой части, которая предусмотрена перед полигоном. Поэтому, естественно, мы будем с этим бороться. І роботи в том направні, в топу самому все-таки близкі близько проживають около полігону, все-таки жилося намного удобнее. Це буде зменшувати кількість Тобто, якщо нас дивляться зараз мешканці, які живуть біля полігону, вони можна їм сказати, що з часом все ж таки у них стане менше сміття і можливо якось покращиться їх. Я умови, думаю, що сам штуміська рада как раз работали і будет работа над в тому напрямку, щоб то по можна уменьшити полічество побутових відходів, які возятся на полігон. Просто поймите правильно, скажем, при, сегодняш... при сегодняшней ситуации, скажем так, найти достойного инвестора, который бы сегодня, скажем, провел ту работу, необходимую по изменению количества отходов, которые именно остаются на полигоне, то есть это и сортировка, и переробка. Пока это сегодня у нас пока только ну, в... В, про... в проекте. На жаль, только в проекте. Когда все таки эти проекты пройдут в действие? Ну, Мне трудно ответить на ваш этот вопрос. Скажем, я надеюсь, что в наиблизшим часом. Все-таки можно рассчитывать на то, что с часом у нас изменится. Обязательно. Обещаете? Я постараюся. добре. Так само ми, ми отримали обіцянку від начальника управління житлового господарства Житомирської міської ради. Я нагадую, що з нами був Сергій Кондратюк. Ми говоримо сьогодні про е, проблеми з мітцізували в Житомирі. Е, дякую вам, що знайшли час, що звітали до нас. Залишайтеся з нами. Далі буде у нас розмова з кандидатом сільськогосподарських наук, е, доцентом е, е, національного агроекологічного університету. Зараз прошу наших редакторів вивести сюжет нашого журналіста. Він побував на. На Полігоні нашому Житомирському сміття що він там побачив, прошу в сюжеті. Зараз я знаходжуся на Житомирському сміттєзвалищі. Що я тут роблю, ви дізнаєтеся трошки пізніше. Полігон твердих побутових відходів у Житомирі введений в експлуатацію з 1957 року. Щорічно на полігон вивозиться від 50 до 100 тисяч тонн відходів. В період експлуатації полігону накопичено близько трьох мільйонів тонн сміття. Розміру полігону вражаючи 22 гектари. Це один з найбільших полігонів України і навіть Європи. Також цікаво, що від самого початку експлуатації сміттєзвалище було технічно підлаштоване. Для збору біогазу технічно, коли ми говоримо, що ми обслуговували полігон з 57-го року, то ми його закладали в технічні умови, що цей полігон мав один із перших в Україні в Європі якраз займатися якраз збором біогазу. Але так не сталося, і та технологічні моменти, які були закладені в тому, тому із коштами. Так він і не вийшов на свої, на жаль, потужності. Звалищний газ утворюється в результаті розкладання органічної частини твердих побутових відходів та являється одним з найбільш перспективних. Потенціал звалочного газу в країнах Європейського Союзу наближається до 9 мільярдів кубометрів на рік у США 13 мільярдів кубометрів в Україні близько 1 мільярду. Зі звалищ його можливо добувати за допомогою свердловини і вакуумних насосів. Реалізовувати його край необхідно, тому що по біогазу, ми кажемо, можливості в нас на сьогоднішній день його є помаленьку реконструювати, е рекультивацію провести. Потроху, так як ви бачите, вже зараз працює ну, менш технологічно, взагалі не технологічно, але збирають якраз пластик, так можна і помаленьку реконструювати, е закрити з. Пробурити і збирати біогаз на сьогоднішній день. Є така можливість, що біогазу можна збирати від 900 аж до 1000 метрів кубічних на годину. Виробництво біогазу дозволяє скоротити кількість викидів метану в атмосферу. Метан вносить серйозні корективи до стану атмосфери Землі. Таким чином, виробництво біогазу і подальше його використання для виробництва тепла та електроенергії є найефективнішим засобом боротьби з глобальним потеплінням. Андрій Іванюк, Дмитро Печенюк, телеканал СК 1 あっ! <music>